Привет, привет. А где дамстер-то? Калинина на работу приехала. Смотри, зайка моя. Короче, сейчас ездила в Porsche dealer. Там, говорит, немножко пыли мы почистили, больше, говорит, не будет скрипеть. Только выехала, опять все скрипит. Сейчас отдам ей яд на машину. Pounds, okay? Ага, хорошо. Or over 70, Lucia. As long as it's over 50 pounds. Over 50 лучше. Over 50? Да, потому что это too much concentration будет. Oh, okay. Yeah, over 50. А он- He's like 60, he's like 70 pounds already. Да. Last time, нет, he's like 80. He was 75. Когда мы его Когда мы свозили пошли, в да. vet, он был He's like 75. 80, 85 now. Да, он сейчас болки Или, да. намного Yeah, summertime. Yeah. покрупнее. Окей. Хорошо, пойду я. Okay. Yes, Я тогда своим кошкам тоже возьму, мало ли, just in case. yeah, I would. Who knows? Yeah, I would. It doesn't hurt. Even Да, It doesn't hurt. да, И все равно нужно. да. You never know. Окей, сейчас я съезжу и привезу тебе. Смеется надо мной. Блогер говорит. Короче, поехала за Flea Drops. Противоблохастым каплями. Я говорю, не слушайте вообще. А потом проблема начинается. О май гаш, у меня нос сегодня заложен. То ли аллерджи, то ли что. Аллерджи, наверное. Листья, у меня аллергия на листья. У меня вообще никогда аллергии никаких не было. Блин, что-то у меня уже все кусается, по-моему. Я дома все забрызгала от блох. Все вообще, все залила. На всякий случай. А, точно магазин тут закрыли. Точно Алинка говорит, здесь нет PetSmart. О май гаш. Мне учить надо. Очень много. Мне вообще некогда ездить. Ой, как у нас похолодало сегодня. Вообще такой дубак. Дубачина. Нос холодный, руки холодные, ветер сильный. Как неохота зиму. Осень, зиму, так неохота. Блин, что эти тормоза скрипят-то, а? Зачем они скрипят? Говорю, гоняют маму, блин. У мамы дофига всего делать. Поехала за противоблохастными каплями. Вчера Чейсу говорю, ты когда диван заберешь? Уже 2 месяца. 2 месяца уже, говорю, жду тебя. Ну я заберу его. Я говорю, я его выкину, если тебе не надо, я его выкину. Он говорит, ну ты в гараж его поставь. Я говорю, в гараже мыши. Они же гнездо там сделают. Начинку все распотрошат. Ой, какой у меня... Сейчас чихну. Так, ну что, пошли? Сейчас погода должна прогреться, солнце. Прогреет воздух. Но утром холодно сегодня. Вообще холодно было очень. Так, пошли. Что, emergencies? Куда-то поехали. Ой, блин, какой дубак, а? Ой, господи. Как пусто. Пошли посмотрим. Пошли посмотрим.
Посмотрим, что у них вообще есть. Так. Вот здесь нам нужно. Вот здесь. Frontline. Вот это сейчас мы возьмем. Extra large dogs. Ну, Танюша, вот это, наверное, надо. 89. Нет, это слишком много. Вот эту возьмем. Вот это у нас не совсем же такой огромный. Вот такой. Large. Угу. И кошкам моим. На всякий пожарный. На всякий... Смотри, какая красота. Смотрите. Золотая рыбка. Как из сказки. Уж мне опять аквариум поставить, кстати. У меня же есть аквариум. Черепашони. Красивые рыбочки. Ой, какие вот эти, смотрите, новые. Надо, кстати, подумать. Может, правда, аквариум поставить? А куда его ставить? Тоже живность. Знаете, малепусечные какие. Какие малепусечные. А вот эти-то, господи. Как молекулы. Ой, эти такие маленькие. Таких вообще никогда не видела, малюсеньких совсем. Вообще крошечные. Растения красивые. Смотрят в экран. Вот эти интересные, кстати, серебряные. У нас были тоже такие. Они очень интересные рыбки. А зачем они в пакете? Вам какие больше всего нравятся рыбки? Усатый какой, смотри. Это сом, наверное, да? С усами такими. Как таракан. Ой, какие усы длинные. Длиннющие. Они прямо на меня смотрят. Привет, привет. Ой, какой классный. Какой ты классный. Еще хочу пойти посмотреть. Большие там которые. Растения, да? Наверное, я себе поставлю тоже аквариум.
аквариум. Аквариум это хорошо. Мне очень вот эта большая рыба нравится. Вот эта вот, смотри, какая красивая. Jumbo Goldfish. Но это хорошо, когда у кого есть вот пруды строят на участке. И они, по-моему, вот эти рыбы, они там очень здорово приживаются. Но я только не знаю, как они в холодной температуре вообще выживают. Смотри, какая шикарная. У моего мужа в офисе был аквариум. Короче, какая-то мадам пришла с ребенком. Этот ребенок игрался и в аквариуме включил температуру, и все рыбы сварились. Да, красивый очень аквариум был, да, очень дорогой, с соленой водой, очень дорогой аквариум. В общем, и содержание их было дорогое. Ну, в общем, дитё какое-то сварило рыб ему экзотических. На меня смотрит. А кто это, мышь или крыска? Это у нас... Что тут написано? Это вообще нет. Это не крыса, не мышь. Это хомяк китайский. Ой, какой ты смешной. Ой, какой-то. У нас тоже были хомячки в детстве. Вдвоем забились туда. Смотрите. Гинни-пиг. Я помню, мы Остину как-то купили гинни-пигу. Ой, батюшки, оно так пахло. Видишь, какой? С прической. Ой, эти белые мыши. Белые мышки. Милаша птичку хочет. Попугая. Прям просит ребенок. Просит. Но у нас Барсик, я знаю, что он будет делать. Он спать не будет, пока он эту птицу не поймает. Какие красивые. Ой, какие красивые вы. Какие красивые цвета. Colors. Так смирненько спят. Сон час. Офигеть. Противоблохастные капли. Ну, я, правда, на 6 месяцев взяла. 80 баксов. 89. 89 с копейками. О май гаш. 89 баксов. Ой, Алина, ой, Алина. Вчера еще поназаказывала с сайта, где я всю химию заказываю. Я уже давала у него всякие отравы эти профессиональные. Еще заказала ядов всяких. Но я говорю, я сегодня с утра Милашку отвезла быстро, до того, как я эту брызгалку дала, баллон этот огромный, да, который разбрызгивает все, у себя все позаливала. И внутри дома, и снаружи, на всякий пожарный. Но сейчас хорошо, хоть еще уже холодно. Они размножаются быстро, когда тепло, когда погода стоит, влажно, вот это у них вообще, это среда их. Они тогда размножаются очень быстро, благоприятно прям это им. Да, сука, господи, уже 11 часов, уже 11 часов, все, уже полдня прошло, нафиг. Thank you.
пока домой приеду, уже 12 будет. Я сегодня еще ни одной страницы не прочитала. Блин. Уже полдня уйдет сейчас. Все мое пашет день и ночь работает. С 8 до 9. Сколько машин у них тут? Много. Чистеньких, новых, красивых, блестящие. Моя девочка. Оленюш. Короче, я ему на 6 месяцев взяла. 6 months. Да, for 6 months. Okay. И вот эту расчесочку взяла. О, спасибо большое. Вот так вот прочеши ей шерсть. Yeah, I will. Вот этим маленьким. Только смотри, скин аккуратно. Я буду. I'm gonna give Ivo the tablet soon now. Да. The other half of. Мгм. Я сейчас на lunch пойду in like 2 hours, 3 hours. Сколько мне надо ждать, until I can clean мою машину? Like 2 hours. 3 hours. А что тебе клин? Ты там будешь сидеть просто, что ли, почистить? Yeah, wipe down the seats. Ну, I'm ты- just gonna vacuum up the carpets, Tom. Я бы вообще оставила это пока. What do you mean? Ну, свой сит почисти, а там... I can breathe it? Да, Okay. да, that's fine. Просто Okay. Оставь this until later, Sydney. я бы оставила это абсолютно, да. Okay. Because you don't know. Что если в машине что есть, чтобы она точно подохла. И побрызгай еще under carpets. Вот после вот под коврик подними. И там underneath все почисти тоже. И потом, когда ты, да, заспреешь дом, пойдешь, даже сейчас свой. Yeah. И ты самое... подожди, у меня какая-то мысль была. И сторона может ходить везде, где я спрей. Или мне его кейдж поставить. I don't really have anything to spray. I'm just gonna spray all the carpets, anywhere, где кошка была, I'm gonna spray. Да. Потому что это окей. В карпет он же будет soaked in. Yeah. Он же не будет на поверхности лежать. Mm. Он облизывать же не будет карпет. No. Вот. Ну, конечно, лучше, чтобы он же потом лапы себя будет облизывать. Алин, а побрызгать все везде надо. Ну и говорю, мне сторону кейдж ставить. Не надо ему кейдж. Нормально будет? Да. Окей. Окей. В ванне там все побрызгай. Ой, я все в ванне буду. Да. И оставь это, чтобы он туда не заходил. Потому что на карпет это он мало на лапу у него уйдет. А вот с ванной это много уйдет. Кошкам я делаю вот здесь вот у них шея, да, Ага. и вот здесь вот shoulder blades. Я им туда So do it ставлю. around the neck and then shoulder blades. Да, а на собаке там же написано. Куда? Написано hurt the dog's hair between shoulder blades. Да. Place the applicator above the skin and squeeze. Apply entire content in a single spot directly onto the dog's skin. Do not apply on top of the hair coat. Угу. Да, надо, чтобы на скин он был. Just on shoulder blades. Мгм. Мне не нужно like on его back or anything. Нет, я кошкам обычно вот здесь вот на холку сюда. Ага. Или я еще могла делать около вот, где у них хвост Где растет. хвост. Да. Right above их хвост, да? Да. Это где я сейчас поставлю, да. Главное, чтобы он не стал слизывать. He can't lick them. Да. He can't reach his back. Поэтому мы в эти эрии Не капаем, хочет. чтобы они не слизывали. Yeah, okay. Okay. Да, он не может reach that far. Он be flexible. Да просто ему сделай на shoulder blades, да и все. Да я сделаю shoulder и вот здесь на tailbone сделаю. Да, Я на tail, где вот сделаю. tailbone, да. Да, okay. Все, Алиночка, я сейчас пошла своим дам. Thank you, mommy. Just in case. Thank you You're very welcome. $89. Are you serious? $90. For one? $90, да.
Но видишь, он, Один? он, видишь, на 6 месяцев, потому что, может, поэтому. Который на 3 месяца, там 50. Oh my god. Да. Вот я кошкам на 3 месяца взяла 50 Oh my долларов, God. а это 90 баксов. Jesus Да, Christ. Алиночка? Это животные. И что, On top of the vet bill. On top of that bill. On top of bills. Еду еще надо. Okay, so Пожалуйста. put this in my car. Окей. Чтобы coworkers не видели, so that I had fleas. Что? Bye. Может, тебе подвезти надо было? Мам, мне вот здесь. Спасибо. Bye. I love you. Love you too. Все. Хорошо. Блин, что так у меня тормоза скрипят, а? Даже когда эта штука была... Он, видишь, как скрипят, слышите? Но это еще ничего. Вчера был вообще такой звук громкий. Я еще так подумала, у кого это? У кого это? А это у меня. Даже когда, говорю, эта штука была, light, зажжен в машине, никаких звуков не было. Беззвучно. Так, на ужин готовлю сегодня брачиоли. Я не знаю, как правильно их спеллать. Мясные рулетики с сырной начинкой. Рецепт будет выложен в отдельном видео. Так. Размораживаю, мои дорогие, морозилку свою. Поэтому тружусь в поте лица. Ой, мне, кстати, там девочка написала, Люся, по-моему. Я не знала, что так можно сделать. Огромное вам спасибо. Огромное, потому что, блин, сколько там всего мы... У меня просто цель сделать это все за неделю. Ну, как обычно. Но мы просто не съедим столько. Вы мне отличный совет дали, что можно все в таз положить. И очень супер вообще, класс. Спасибо большое. Я, скорее всего, так и сделаю, потому что мне надо ее срочно разморозить. И мы столько не едим, сколько я уже приготовила за эти последние 3 дня. Мы столько не едим, я столько не готовлю, чтобы вот так каждый день. А сейчас прям в какой-то как спешке. Надо было побольше мне мяса отбить, конечно. Но я уже била его из последних сил. Так, не катись, не катись. Так. Это последний наш рулетик. Процесс идет. Ужин у меня готовится. Здесь у меня соус. Но это не маринара. Я девочке обещала, я поставлю рецепт. Это не маринара. У меня сегодня не было crushed tomatoes. Булькает. Обиделся на меня, смотри. Обиделся. Барсик. Обиделся. Обиделся, да. Ну, потому что ты ко мне относишься, как будто бы я твоя слуга. Да. Скажи, а кто ты? Конечно, ты слуга моя.
Конечно, слуга. Мяу да мяу, мяу да мяу. И так еще грубо. Не надо, говорит, гладить меня, да, не надо. Извините, сэр, извините. Смотри, какой. Конечно. В печали будешь? Ты будешь в печали и в грусти? Ну, хорошо. Что поделаешь? Не буду тебя беспокоить. Тогда не буду. Обиделся. Смотри, как обиделся. Барсик. Да, ну кричали, да. Но я же тебе все равно дала Temptations. Одни Temptations хочет кушать, ничего не ест. Одни эти снеки ест. Смотри, какое лицо недовольное. Одни снеки ест. Ничего больше не хочет. Балованный. Балованный. Все, все, все. Я поняла. Не надо его трогать. Я поняла, барсичишка. Сосед мой Макс. Надо мне свой трактор заводить. Как ловко он. Я сегодня тоже, у меня было 20 минут для того, чтобы Милашу в школу поехать за Милашей. И я тоже свои листья поздувала, чуть-чуть совсем. Просто с дорожек. Надо мне свой трактор заводить и тоже начинать этим заниматься, потому что они сейчас намокнут, и куча будет, потом их не сгребешь. У него хорошая машина, кстати. А листья убирать надо. Да, конечно, для насекомых тоже дом нужен. И вообще листья, они, что я читала, они что-то дают какие-то микроэлементы для земли, для травы, да. Но дело в том, что если ты их не уберешь сейчас, ты потом весной просто не... тяжело будет. Можно, конечно, будет убрать, но тяжело будет. Очень тяжело. Они будут очень тяжелые, мокрые. И их очень много сейчас будет. Так ловко. Он их перемалывает. Ну, в общем, в выходные я тоже свой заведу тракторчик. Пока жду, когда у меня ужин сготовится. Я уже готова идти спать. Я уже все. Я отдана. У меня сил никаких не осталось больше на сегодня. Пойду учебники, думаю, почитаю. И спать пойду и учебники почитаю. Вот. Я сегодня листья поубирала. Сдала, приехала от Алинки, сдала 2 теста онлайн. Листья пошла, поубирала, смотрю, время 2:30, у меня еще есть 15-20 минут, думаю, быстренько. Потому что если начнется дождь, по этим листьям, как по катку, скатываться с горы. Поубирала и смотрю, сейчас Макс вышел, тоже убирает. Я видела сейчас новый комментарий, вот буквально час назад. Зачем убирать листву? Это теплая подушка для земли, насекомых, которые прячутся в ней. Абсолютно, да, вы абсолютно правы, абсолютно. И им тоже нужен дом, но у них, мы оставляем листья, у них есть лес, и они найдут себе убежище. Просто дело в том, что весной после снега, дождей, льда, это будет огромный пласт, черный огромный пласт глины. И трава не вырастет, никакой травы не будет. И это будет полный месс. Вот поэтому мы их убираем. Вот для этого. Но вы абсолютно правы, конечно, конечно. Сейчас немножко пройдусь по вашим комментариям. Про профессиональные не буду трогать, потому что я хочу отдельное видео сделать. Я их специально даже не зачитываю. И как я говорю, что если
Я не ставлю сердечко под вашим комментарием. Это не значит, что я его не увидела. Это значит, что я вернусь к нему попозже. Но там уже у меня столько комментариев. Я очень извиняюсь, у меня просто не совсем хватает времени, чтобы по ним пройтись, но я обязательно пройдусь. И вот самые новые, которые вот в шапке, я не знаю, как вас зовут, здесь набор букв, вы пишете о том, что животные имеют чувства, испытывают чувства, влюбляются друг в друга, так же, как и люди. Абсолютно. У нас у Станнера такая любовь была. Он был влюблен в одну собачку. И он просто души в ней не чаял. Как он любил ее. А она к нему вообще никаких не проявляла чувств. Но если бы она была помоложе, то Алина позволила бы им иметь вместе щенков. Вот. Но она уже такая немножко старенькая была. Ей уже 12 лет было. И, ну и сейчас ей уже 14. И влюблен в нее по уши был, по уши. Просто вот эти слюни текут. И он ее видел, он даже дрожал. И вот так вот сидит смирненько, смирно, как по стойке, вот ему сказали сидеть. Просто он в ней в души не чаял, да. Но вот сейчас вот к соседям моим бегает. Вот эта собака в шубе, это его новая любовь. Ох, любит он ее. Прям уже стоит, не дышит аж, напряжется весь. Это правда, да. Да, у животных есть чувства, конечно, конечно. Конечно, и соображают они все понимают, да, да. Наталья, сказали, что еще больше силы будет ураган во Флориде 9-10 октября. Это завтра, да. Завтра во Флориде приземлится, как сказать, ну, придет поближе к земле, да. Вот этот большой ураган, который идет. Ой, вообще мне так людей жалко. Как мне жалко людей. Блин. Это страшно. Страшно, потому что воды нет, да. Света нет. Там деревья попадали, никуда не выйдешь за продуктами. Это ужас. Ужас. И вот это вот все вот разгребать. Это же бактерии. Это стихия. Стихия. Никуда ты от этого не денешься, к сожалению. Такое случается. Но мы как сидели. Я вам скажу. Ой, у меня еще мамуля тут была. У нас был шторм. Это зима была, был шторм, и, короче, мы без света сидели около недели. А у нас же своя вода колодезная, то есть у меня, когда света нет в доме, у меня не работает ничего, ни плитка, ни туалета ты не смоешь, не помоешься, воды нет вообще ни одной капли. Вот в прошлом мы доме жили, у нас была городская вода, и газ был. То есть у тебя света нет, но у тебя все равно льется хотя бы холодная вода. Ладно уж горячая, холодная вода, но ты ее можешь подогреть, да, что-то сварить, потому что у тебя есть газ. А в этом доме у нас сплошное электричество. И мы сидели 1,5 недели. Это был ужас, ужас. Мы ходили мыться в спортзал. Это вообще было нечто. Это нечто было. И ничего ты не приготовишь. Мы ездили, чтобы выпить горячий кофе в Dunkin' Donuts. Это был ужас, ужас. И я очень сочувствую людям, которые вот это переживают и которые столкнутся с этим или столкнулись. Вот интересный комментарий, кстати. Подождите, мне так неудобно говорить по никам. Мне хотелось бы по именам. У вас здесь не обозначено. Фредс Ди. Хорошо. В нашем городе было наводнение 5 лет назад от сильных дождей. Прорвало плотину, и река пошла в город. Мама дорогая, что было? Детям моим было по 3 года. Мы живем на 1-м этаже. В Испании 1-й этаж это как в СНГ 2-й, так считают. У нас то же самое. На улице по колено воды. Вода прибывала очень быстро, как страшно. Мне так страшно, знаете, каждый раз, когда мы с Милашей во Флориде, и идет сильный дождь, а за окном темень, ты ничего не видишь, а океан здесь, я спать не могу.
Я нахожусь в таком ужасе, я начинаю сразу планировать, что если огромная вот эта вода, то все, мы уже на машинах не выйдем. И если вот она поднимется там до 2-3 этажа, что нам делать? У меня уже план сразу образовывается. Я начинаю искать выходы на чердак. Это вообще безумие. Я очень сильно боюсь наводнений. Очень. У меня страх, знаете, какой, что? Цунами. Огромный страх. Вот большой воды. Я говорю, поэтому и на круизы не хожу, потому что я боюсь этого. Очень боюсь. Я говорю, каждый раз шторм, я думаю, блин, а если еще цунами, а сейчас накроет, а вынесет это здание, или мы поплывем, мы умрем все, а где выход на чердак, чтобы спастись, и нафига мы вообще сюда приехали, лучше бы дома сидели, и начинается вот у меня вот это вот кручение мозга в голове. Ой-ой-ой, это ужас, ужас. Подождите, дочитаю ваш комментарий. Вода прибывала очень быстро, парковку под домом полностью затопила по крышу. Машины плавали, ой-ой-ой. Воду полностью в городе отключили. Мы еще сидели неделю. Без воды, пока городские трубы не починили. Тянули наземную большую трубу в соседний город. На следующий день вода остановилась, и вся эта грязная вода вперемешку с глиной начала постепенно превращаться в болото. Вонь стояла ужасная. Я представляю себе, представляете, сколько там бактерий, да? Как эпидемия дизентерии не началась. А люди, как вот, это же и в туалет надо сходить куда-то, да, и чайник наполнить. У вас еще дети маленькие. Ой-ой-ой. Ой, по 3 года. Появились жабы, которые квакали ночами. В дом стали залетать стрекозы кучами. Ужас. Ну, полная картина, я представляю. Я никогда этого не испытывала и не хочу. И никому не желаю. Но это ужас. Ночью волной вода хлюпала и билась от ветра по нижним стенам, как на судне. Ужас, смотрю видео, вспоминаю, аж дурно становится. Выйдешь из дома в сланцах, по колено в грязи, а домой приходишь, воды нет. С бутылок помоешь по-быстрому ноги и руки. Ой, кошмар. Мы жили с конца города, где поля и леса, и затопило больше. Но нам повезло, потому что кто жил в городе, просто невозможно было в него зайти без повязки на лице. Стояла ужасная вонь от мусора, от канализации, и от мочи слезились глаза. Я вообще не знаю, как там люди и чем они дышали. Было около 7-8 дней, но мне показалось, что месяц. Это был ад, да? Да? Я и говорю, как эпидемия началась, дизентерия. Это страшные вещи, страшно. Вот представляете, в этой глине сколько всего было, да? Сколько бактерий было. И не помоешься ничем. Воды нет, только из бутылки. Ой, да, не дай бог такое вот пережить. Это ужас, ужас. Я очень надеюсь, что шторм ослабнет. И очень надеюсь. Просто очень надеюсь на это. Мне очень жалко людей. Девочка меня спрашивала про помаду мою. Вот это вот у меня сейчас на губах. Вы про нее спрашивали. Это старая помада. Я бы очень хотела еще тюбиков 5 хотя бы купить. Это мой цвет. Вот этот коралловый, красно-оранжевый. Это мой цвет. Мне красные цвета не идут. Мне надо, чтобы с оранжевым было. Их нет. Их нет больше в продаже. Но это Make Up Forever. 40-й номер. А называется он... Дай-ка я... Лупу надо. Здесь не очки. Лупу надо. А называется он Rouge Artist Intense. Да. Где камера-то? Короче. Вот так. Нет их больше. Их нет. Их нет. Вот надо, говорю, всегда, когда что-то нравится, надо сразу покупать. И постоянно меня спрашивают про мою помадку. Она у меня в сумке, наверное. Постоянно спрашивают. Too Faced Chocolate Strawberry. Шоколадно-клубничная. У меня и тоже идет, она мне очень нравится. Тоже надо, пишет. Надо закупиться, потому что потом не будет. Потом не будет, потом... У меня столько помад.
У меня столько помад. Потому что в магазине накрасишь, красиво. Домой придешь, думаешь, вообще, где глаза были, куда я смотрела? Оно вообще не так. Ну, потому что там освещение, потом хоть что накрасишь, все будет красиво. Домой приходишь, думаешь, ну, елки-палки, вот что это такое? Вот, но, к сожалению, да, я сейчас в Сефоре посмотрела только что. Нет этой помады больше. Видишь, что у меня там совсем чуть-чуть осталось. Малюсенький пенечек такой. Малюсенький совсем. Малепусечный. Ну что, буду зубочисткой выковыривать. Как раньше в детстве. Ну, я шучу, конечно. Да, мне вообще вот непонятно. Делают вот хорошие вещи, да, и люди покупают, есть спрос, зачем вы их снимаете с производства? Вообще не понимаю этого. Но я не маркетолог. Так, Наталья Сорокина, а я только худеть собралась, а тут такое. Это про мои вчерашние макарошки, я их называю, паста с мускатной тыквой. Так, их не надо есть. Для семьи приготовьте буквально 2-3 столовые ложки себе и все. Но я вам скажу, я сегодня их ела просто как не в себя. Они очень вкусные, очень вкусные. И я вообще пасту не ем. Ну, как бы я ем, но немножко, вот совсем, вот чтобы вот 2 вилки крутануть и все. Я не могу много есть. Потому что я буду размер с дверной проем. Я же не занимаюсь спортом практически, как нужно заниматься. Там побегаю несколько раз в неделю, это хорошо, и все. А надо заниматься спортом. Блин, надо заниматься спортом, дорогие мои, очень надо. И я не могу себе позволять много есть. Вот, но я их сегодня лопала. Мало я положила тыквы. Прикол сейчас вообще. Я говорила, у меня остановился телефон записывать. Ваша память наполнена. Там 1 терабайт. Думаю, ну наконец-то. Я думаю, все, ну когда ты уже заполнишься-то? Уже когда это случится? Ну все понятно. Все, сейчас я буду закругляться, давайте. И... у меня же второй телефон есть, слушай. Подожди, у меня же новый телефон есть. Ну, короче, пришло время новым телефоном пользоваться для моих видосов. Но сейчас почищу память, поудаляю там все. Думаю, когда ты закончишься, уже сколько прошло? Я ему 3 года, наверное, пользуюсь этим телефоном. А он все пишет и пишет, и пишет, и пишет. И никак он не закончится. Ну, в общем, вот так. Я уже даже не помню, на чем я остановилась. Ладно, уже продолжу потом.